Приветствую всех. Воскресенье сегодня. Давненько не было то погоды, то меня не было. Вчера был на Марганце, сдавали голубей на Очаков. И трюганчик сегодня хороший, такой южак. Сильноватый, конечно, но подкинул четверочку сейчас. Упирается четверочка. Четверочка упирается. Там середочный, 102-й. Куколка и 103 черный, по-моему, вот он. Да. Сейчас тут примастырю. Примастырю на этот, на штатив. Попробую, чтобы удобно было. Сейчас пока не обращайте внимания на съемку. Я накручиваю штатив. Поставил. Ладно, сейчас пока разберусь с тем штативом. Пусть пока посмотрим на эту четверочку. Так, без штатива. Еще надо с ним разобраться, как с ним пользоваться. Это куколка с подхвостником. Видите, таким большим подхвостником. Она заметная фигура. Душно, конечно, у нас сегодня. Влажность. Вчера дождяра был целый день. А сейчас пошло испарение. Я кинул пятерку. И там один такой уселся сразу, 127-й. Посмотрим на него дальше. Как он будет себя вести. Он такой периодичностью бывает идет, бывает садится быстро. Но он еще он моложе, чем они. О, как быстро. Смотрите, как быстро их задавило. Так, очень явно видно было, как они вот вроде бы там на 100 метрах были. И, смотрите, прям ложит, аж ложит туда за дерево их. Не вижу их уже, не вижу. Вот они выныривают. Ну давайте, давайте. Упирайтесь, боритесь. Боритесь, упирайтесь. Это середочный, тот, который я говорил, может быть, показывал, поедет на голубедром. Но он не поехал на голубедром, я его решил себе оставить. Пусть летает. Пусть тут летает. Черный 103 это ребенок этого. Не, это не черный. А, подождите, я ж не черного кидал. Там серый лохмоногий. По некондиции, по той, что. Это ребенок некондиции браковал. Забракована была в прошлом году на Марганецком голубедроме. Это ее ребенок. Нет у нее. У меня дома не показывает на брак по полету. И дети стойкие, нормальные. Да, точно, там 102-й сиватый. Потом вот этот куколка середочный. И этот же, как его, 127-й сел. И получается косматый сивый. Там не серый, а сивый. Это одна гнездка. Там серый косматый, сивый косматый. Блин, я не понимаю, они вышли почему-то оба лохмоногих при родителях не лохмоногих. И даже баба с дедом и по той, и по второй линии не лохмоногие были, а отдали обоих лохмоногих. Ну, как в чулочках таких небольших, но все-таки. Сивый там, да. Сейчас сивый, серый еще в ящике сидит. Вон, видите, я... Вот он мой штатив, покажу как-нибудь со временем. Есть в планах снять, еще он кое-кто сидит. Я набрал, сейчас я уже одного запорожца взял там, Стаса Петровича, более старшенького. Сейчас, ну посмотрим, я чисто кинул таких для проверки пятерочку, скажем так, уже проверенных, для проверки неба, ветра, потому что я вижу, что ветер сильный. Видите, их как ложит, но они борются, пускай борются. Молодых по такому ветру уже не буду кидать. Ну, кого там впервые, я тут, получается, казарму, я вот с тем, что я отвез на Марганец, я остальных перевез в казарму. И это, ну, у них там первая ночь только была как раз. Я их еще никогда не гонял. Они там более молоденькие. Тут часть. Это запорожцы. Часть.
не гонялась вообще, и по такому ветру, возможно, и не буду пока что сегодня кидать. Я-то, естественно, буду там, чтобы не повторилась ситуация прошлого начала месяца. Хорошо сейчас, что, ну, похоже, что этот ветер, хотя нет, давит, но не дает им вырваться. Видите, не дает вырваться. Это хорошо для молодых, которые просто набивают крылышко, как бы. Вот сейчас просто надо, чтобы они набивали крылышко, гору не надо им брать. Желательно, конечно, чем дольше они так поддержатся, тем лучше. Но и сила ветра тоже немаловажна, потому что им сейчас приходится действительно бороться с этим ветром. Тут на 50 метрах висят, то чуть-чуть ниже, то чуть-чуть выше. То, видите, их задует за то дерево, потом они опять вырываются. Южак для меня сильный, я как-то говорил в ролике, вот опять подул, прям я, видите, смотрите, по дереву даже посмотреть, как их за дерево сразу туда ложит. Ну, пускай упираются. У меня сегодня куча дел. Почистить надо голубятню, и там вообще масса различных этих по дому запланировано. Так что не получится у меня сегодня с голубями провести целый день свой выходной. Траву никак не покошу. Дожди идут, трава поперла. Хотел сегодня, но поздновато открыл голубей. И когда они гуляют, я не буду косить, потому что я их напугаю так, они у меня все будут в горе с перепугу. Так, где мои голуби? Вон они прут, видите, как вот они вот прут, выныривают. Короче, борются с ветром, борются. Ладно, хорошо. Продолжаем. Уже думаю, ладно, засниму посадку. Все равно хотел было подкинуть пойти, а думаю, это не. Пусть если тянет, то тянет уже четверочку, а не всех, чтобы я понимал, кто подтянул, кто якорек. А они подтянулись все. Первая, видите, прет куколка. Все, они на посадке. О, вот так вот они и подрываются у меня в южный ветер. На провода летят. Как раз им на провода этот ветер. Куколка. Где моя куколка? Все, полетели на провода, а я пошел еще кое-кого подкину. Это кто это? Вот он, видите, сел 102. Чуть-чуть клювик приоткрыл. 10 минут борьбы с ветром. Ну, правда, духота, действительно, дышать тяжело. Эта куколка ж рядом с ним села. Ведь это, она даже крылышки раскрыла. Он такой, чуть-чуть, а она побольше. Кто там у нас? Сейчас я нифига не вижу, да? Так, надо больше снять со штатива, потому что я пока с этим штативом не сильно совладаю. Отойду немножко. Я туда подкинул впервые запорожца старшенького, которого Рыжемурова. Вот он, по-моему, это Стаса Петровича голубь. Вот он нижний. Это первый подброс его. Потом там у меня 4×3. 4×3 сиватый. Так, это запорожец. Сиватый где-то тут рядышком только что был. Я там одного не понял, кого кинул. Что-то я думал один, а потом смотрю, нет. Он бродяга. Бродяга, вот он ведет пилотон. Там серый. Вот это, наверное, косматый проводок. Продолжаем съемку. Парочку сдуло. Там 120-го сдуло. Он такой какой-то, знаете, с верхним махом, если честно. Не знаю, что он такой вышел. О, сыграли.
И куда-то поперли. Что они сыграли? Сейчас я найду их. Сыграли почему-то. Испугались. Может, где-то кого-то видят. Это мой бродяга. Куда-то туда пошел. Не вижу уже его. А это такой, вы знаете, вот это вот. Это по машине времени. Это, в принципе, сын Кутузовой. Сын, говорю, брат Кутузовой. Ну, какой-то он слабый, этот брат, если честно. Вот у них всегда все были такие вроде сильные, а этот все время какой-то чахлый. Он изначально, я ему даже кликуху дал, меланхолик. Он очень-очень плохо ел, такой какой-то весь неактивный, всю, с самого детства. И так он и остался меланхоликом, короче. Ты кидаешь его, куда-то там поддувает, что-то там. Ну, думаю, сильный ветер выдержишь. Может, его пробьет там что-то. Это его подуло, он не кидается нифига, ну ужас какой-то, короче. Ну эти борются с ветром. Здесь у меня лохмоногий, серенький, не кондиции ребенок. Потом 125 где-то тут с подхвостничком есть. Он его одногнездок поехал на Очаков. Думал либо его, либо одногнездка, и поехал вот тут, по-моему. Ну, он там 2 перинки у него в хвосте, у этого подхвостника. Так, тяжело поймать, где эти перинки. Сейчас попробую поймать, попробую отойти со штативом поймать, потому что очень пока что с этим штативом не приноровился я к нему. А, нет, 120-й, вот он дома. Получается, нету пока запорожца от этого рыжего, Стаса Петровича голубя. Рыжего, он где-то там выпадал, я видел. Ну, это я его первый раз бросил, я его... Может быть такое, может быть. Сейчас я отошел. Ставлю камеру и попробуем мы найти, хотя бы понять, кто есть кто. Так, где они? Ага, парочку он сдуло хорошо, так уже. Дует их парочку. Где-то вот тут они. Не найду. Ага, вон они. Вот тут их уже дальше подуло. Я думаю, что там 125-й вот этот вот. И высоту их немножко сбила, их задавила. Ничего. А вон он меланхолик, по-моему, прет. Вот он тянется, видите, кто-то тянется по этой. Если сплошной, то будет этого не очень. Что-то у него дырка в хвосте, я не помню, есть у него очень нет дырки в хвосте. Это серый косматый садится, я вижу. Я вижу, что это серый. Ой, что-то я снимаю не то. Или сивый, да, косматый. Ну, это 2 одногнездки, они... А, это сивый косматый сел. О, а та парочка подтягивается, это хорошо. Видите, которая только что хорошо так стянута была, вот она уже. Там 125 и там получается, наверное, серый этот косматый по некондиции. Борются там вовсю, упираются. Пускай. Душно капец, садятся голуби, видно, что он... Я сейчас вам покажу. Я сейчас покажу вам сивого этого. Вот он. Видите, как садится, крылышки расставил. Видите, он в чулочках, в штанишках таких. Это сын 8-го номера по машине времени, который и не кондиции.
Ну, сын или дочь. Ну, не, ну это сын, сивый точно голубь, уже видно, что он крупненький такой весь. Оба вышло лохмоногих, вроде, блин, стойкие, летные, все, но лохмоногие, к сожалению. Серый один серый, один сивый, его одна гнездка. И вот сейчас они мне дали опять двух, и представляете, опять один лохмоногий, а один все-таки нет. Ну это чересчур, это я не знаю. Я затрудняюсь сказать, я повторяюсь, что у них не было по ближайшим, они выводились уже, то есть у меня уже их не были баба и дед, и голуба и голубки, то есть и не кондиция это, и все, у всех не было ближайших, через 2 колена не было лохматости по ногам, а детей штампуют лохмоногих. То есть почему, непонятно. Значит, понятно, что где-то было, значит, в кровях, но блин, это ж из 4 голубят 3 дать в чулочках, это чересчур. Ну, если я их оставлю дальше на маточник, то я их буду разбивать, эту пару. Может быть, так сложились кровя неудачно. То есть, хотя голубята вроде бы неплохие, как бы с желанием полета. Там сказать, что они там пока звезды снимают, вроде нет. Я ожидал от этой пары вроде бы сильных вообще голубят. Ну, хотя они участвуют во всех этих подъемах, они участвуют и никогда не были замечены в залетах. А это тоже немаловажно, наверное. Ладно, пусть пока те уже подгребли. Дождемся уже их посадки. Я вам покажу чуть-чуть. Вот это только что молодой, вы знаете, удивил. Я просто не снимал, пока я ходил. Он еще пока даже не переведен в казарму, он пищит еще. Это по 48-му голубу и по 6/3 голубочки, там, двухлетки. 1/2 у меня сивый. Я думаю, запомните его, потому что у меня один такой. Удивил только что тем, что он, я думал же, ну, такой ветрюганчик. Они только что втроем, 3 пескунцов на самоподрыве. Так, до 50 метров дошли, главное над домом, никуда их не сдуло и сразу сели. Ну 5 минут, но это, напомню, это пескунцы на самоподрыве, как раз вообще вот это то, что надо пескунам. Вот они самоподрывом от крыши оторвались, почувствовали немножко небо. Это мой бродяга уже сел. Даже бродяга сегодня не полетал особо. Как не полетал? Он-то полетал, но недолго. Он-то не сел, я не помню, чтобы он вообще... Я вот с самого его раннего, как начал кидать, у него никогда не было, чтобы он сразу садился. Он все время прет в гору сразу, а там уже, что хочу, то и делаю, называется, в той горе. Ну, точно не вижу запорожца, точно не вижу. Остальных не знаю. Парочка тут так упирается, видите, сложилась в дикариков, молодцы. Вот это молодцы. Их стянуло так неплохо, их стянуло. И они все-таки вот подтянулись. Ну, один точно 125-й, вот этот, что 2 перинки в подхвостнике, это точно. А второй не готов пока сказать, кто второй там. Вот он, по-моему, второй же, да? Это же без подхвостника. А вот сейчас как раз мне и поможет, да, мой штатив, потому что я руками теряю. Я его теряю, как бы, и мне очень тяжело. Сейчас я найду их и попробую приблизить. Тогда оно будет понятней. Блин, что-то мне как-то с этим штативом пока нифига не это. Неудобно как-то вообще. Могу к нему приноровиться еще. Какой рукой двигать, какой это. В руках, конечно, привычней. Даже не знаю, кто это. Короче, они уже низко, штатив уже ни к чему. Я их сейчас дождусь посадки и посмотрю, кто это. Нижний точно вижу уже кто. Это вот этот вот 2 перинки в хвосте, 125-й. Сынок 43-й, голубки сиватой и просветом, ну или дочка, наверное, вероятнее всего, и просветом младшего. Это она. Вот это что я говорю, что одногнездка поехал на Очаков. Рябохвостик там. Одногнездка его был такой, он сиватенький, рябохвостый.
А это что-то сплошное, ну, наверное, серый сплошной лохмоногий, я уже не знаю. Ой, они вроде только что были прям уже над деревом, а сейчас чуть-чуть, когда к дому подошли, видите, немножко даже позволили себе подраскрыться чуть-чуть. И немножко поднялись. Поднялись. Не то чтобы поднялись, конечно, но приподнялись. О, на провода моя братва пошла. Вчера ведь меня не было, на Марганце был ветрюган, у нас сильный дул. Жена открыла голубей. Говорит, тут тоже так вот упирались тут на это по ветру. Ну, не на все дома. Я вчера посмотрел, все дома, никто не пропал. О, а эти набирают, вы знаете, уже высоту набирают. Ё-моё. Молодцы, молодцы. Набираем высоту. О, смотрите, как задуло. Прям порывы вообще сильные по ветрам. Ну, я-то по прогнозу смотрю, там 13-14 порывы. Не знаю, я не могу по ощущениям сказать, сколько ветер, но тоже больше 10 это точно. Метров в секунду. Вот они опять уже снизились. Только что вот подходили на дом, видите, как их заложило. Они сложились и сбили высоту сразу. Вот только подраскрыть, стоило им ближе к посадке раскрыться, они сразу пошли в гору. Видите? Подраскрылись и в гору, а как только в дикаря сложились, как, собственно, по такому ветру, если они будут раскрыты, то они, во-первых, гребанут в гору высоко, а во-вторых, их просто понесет. Они просто не смогут держаться над ветром. На этом ветру они не удержатся, на таком ветру. Вот раскрытые голуби на таком ветру не удержатся. Мои, по крайней мере. Давайте, я не хочу говорить за всех, я просто говорю из своей практики. Она не очень продолжительная, но более-менее регулярная. И вот даже сейчас вы на камеру, я думаю, все это увидели, обратили внимание, что когда голуби подошли к дому, уже были, вот они как сейчас были, они уже были вообще, вот они сейчас на посадке. И им стоило раскрыться в такой ветер, и они сразу же набрали гору. Ну как гору, ну они там до 100 метров дошли, но извините, они были тут на 20 метрах вообще. Вот он подхвостник вижу. Так я его буду называть, подхвостник. Две перинки у него подхвостники. Вот они, видишь, видите, светленькие. А это что-то сплошное. Ну, я думаю, что это серая лохмоногая. Ну пусть уже сядет уже. Пусть они уже сядут. Они если сядут сейчас на... А, все, я вижу, я без камеры посмотрел. Все, я вижу, что это серая лохмоногая. Все, пожалуй, тогда всем пока. Они уже идут на посадке. Нет пока Стаса Петровича голубя. Его точно нет. Ну, по-моему, только одного его нету. На провода пошли. Сейчас мы еще тогда уже запечатлим их посадку. Ой. Вот он серый. А что у него клювик? Так, ну лети клювик особо, это ж вон, да? Ну да, вон. Клювик сильно не открыт. Клювик сильно не открыт. Вот этого одна гнездка тоже поехал на Очаков. Одна в середке, это по чемпиону, по-моему, прошлогоднему. Поглядим, что он там покажет. Ну что ж, ладно, всем пока. Ой, до новых встреч.